Гуляючим центральним проспектом Запоріжжя, про який нерідко що він найдовший у Європі, чи відвідуючи найвідоміший об'єкт міста Дніпрогес, обов'язково знайдіть час, аби ознайомитись із архітектурою конструктивізму. Кілька її будівель із особливою історією, винятковим естетичним рішенням, розташувалися поблизу проспекту Металургів. Сама місцина із цими будівлями отримала назву соцмісто і шосте селище. А під час будівництва з 1928 по 1932 роки архітектори, охоплені романтикою нового часу і авангардними ідеями, називали свій проект містом майбутнього і містом саду. Нині особливою популярністю тут користуються. Так званий круглий будинок, Із яким пов'язана одна з міських легенд, Полукруглий дом И такая достопримечательность очень очень важная, очень такая прям изюминка всего шестого поселка. Он как бы завершает весь ансамбль вот таким вот полукругом, даже он больше чем полукруг там как вот такое. Очень интересное строение. В нем просто погулять вот по первому этажу, по этой галерее, это ну как-то вот, чисто физически действует, на тебя как-то вот как бы в замке побывал, то есть это абсолютно такие интуитивные вещи, когда здание без, без истории и, и без, без, без того, что ты на нем что-то знаешь, или что-то понимаешь в этих там, стилях архитектуры, оно все на, на тебя действует, вот таким образом оно построено. Вот это как раз это здание, и про него ходили легенды, что он в, в форме буквы «С» от слова «Сталин», то есть дома выстроены словом «Сталин», и это как бы такая первая буква. То есть это все легенда, но эта легенда такая очень правдоподобная, поскольку очень было такое время, когда уже вот-вот развивалась все, все, все воздухоплавание, и очень все представляли, как будут выглядеть города с, вот, вид сверху. Поэтому вполне себе строили дома в форме, допустим, был в одном городе фабрика кухня и ну, со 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 с городок и там дома в форме, в форме серпа и молота построены. Поэтому, если такие сложные стро строения делались, почему бы и слово не выстроить. Ну вот, кроме прочего, дом, который... Он очень такой интересный и, и по построению и по, по внутреннему наполнению, и просто по, по, по тому эффекту, который он вот на, на людей вот как-то производит. Со, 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 заходишь с одной стороны, тут вот, вот, четыре этажа, выходишь через подъезд спускаешься, получается там пять этажей. Сама по себе вот форма, она уже заставляет как-то выйти ну, из реальности, что ли, выйти из обыденности. То есть вот насколько бы она не была обезображена, вот, насколько бы дом не был обезображен всеми, скажем, пластиковыми балконами, всем мусором и так далее далее, все равно, вот, он впечатляет. И это такой эффект, который, мне кажется, еще там на года продлится, в каком бы состоянии дом не дошел. Еще одна прикметная особенность конструктивистских будивель шестого селища – женская архитектура. На відміну від поширених стереотипів про схильність жінок до прикрашання, ці будинки виглядають монументально і велично в цьому архітектурному ансамблі вони вирізняються своїм оформленням і складають серйозну конкуренцію творінням чоловіків. Это вот у нас такой пример женской архитектуры. Какое-то, мне кажется, уникальное явление, особенно в, с учетом того, что это были 20-е и еще только 20 век. Была такая ситуация в России, ну скажем еще, в Российской империи. Очень не хватало рук в сфере там, инженеров, не хватало инженеров, каких-то технических работников, вот таких вот, как, чисто мужских профессий. И открыли заведение, женские курсы, которые как раз готовили дамочек вот по вот этим профильным профессиям. И уже с приходом революции вот такое заведение, которое готовила дам, вот в том числе архитекторов. Она как раз начала очень активно развиваться и это такое очень мощное было и культурное и такое заведение, которое давало импульс вот именно развитию каких-то новых тенденций. И очень много из этих из этих учреждений девушек приехала, в том числе на строительство Запорожья. Одна из них, вот Ольга Яфа, сзади меня там такой ансамбль архитектурный, там четыре дома, и они очень красиво выстроены просто по, по концепции, по какой-то такой внутренней гармонии. Уздовж проспекта у металлургов тут стоят четыре творения архитектора Ольги Яфы. Будинки у суспильненного Поботу. Квартету цих будівель Ольги, властиві типовий риси орбіт, архітектора, конструктивіста, об'єми з ходових кліток, що округлені з вузькими витягнутими вікнами, градусниками, Плоскі крівлі, балкони, що нагадують палубу корабля. Зі статті Романа Акбаша, цікаве запоріжжя, суцмісто За чотири здані. Внутри два таких беленьких здания, такая белая архитектура. Поскольку им представлялось, что у нас так, ну они сами были там московские и питерские архитекторы, им представлялось, что у нас такой курортный край, и тут всегда сон. Ну, как бы так, хотелось видеть, что тут всегда солнце и какой-то такой э, открытый солнечный мир, что ли. И поэтому делалась такая белая архитектура, чтобы очень четко было видно, видны тени, чтобы это было такое все, какое-то как морское побережье. Вот в середине были такие два беленьких домика, а вокруг них, как бы защищая или охраняя эти дома, были два таких вот каменных, два таких охранника. Это два дома вот там дальше, они отделаны туфом армянским. Это вот тот камень, который у нас на Днепрогрессе на машинном зале. Он такой тоже очень, очень ощущение тактильности создает, и при этом очень хорошие характеристики у него. И получается очень такой гармоничный ансамбль. Існує припущення, ніби ще один проект Ольги Яфи, будівля третьої лікарні, яка у 1932 році відкривалася як амбулаторне містечко, що складалося з поліклініки, диспансеру і аптеки. Із сусідніми будинками її об'єднує облицювання вірменським темно-рожевим туфом. Згідно з задуму, цей матеріал додавав архітектури повітряності. Здавалося, ніби вона створена з маленьких хмарок, а у сонячну погоду під яскравими променями туф вигравав не тільки рожевим, а й золотистими барвами. Романтика конструктивізму організовувала у своєму незвичному ритмі не лише будівлі, а й простір взагалі. Авангардне проєктування мало підкреслити вигідне розташування архітектури на вулиці. Це особливо помітно, якщо подивитись на палац культури металургів, колишній клуб'єдаль. По самому зданню по тому как оно розположено, можна понять, що це... вот. Понятие культуры и такого сплочения людей посредством культуры, посредством какого-то искусства, это очень много занимало. То есть вот эти дома, они, смотрите, они такие, получается, тоненькие, да, вот такие вот выстроенные. И вот все, тоже, все остальные такие вот по кусочку. А вот это здание, оно очень широкое прям вот, вот максимум занимает. То есть вот само здание, вот сам, сам вид его такой широкий, он должен уже был наталкивать, до, что вот это какая-то важная часть. Более того, само понятие культуры какого-то здания, которое вмещает в культуру, ну, скажем, до этого какие-то оперные театры, да, или там театры вообще, они где-то были, где-то были там вот далеко, в центре, одно на какую-то, на какую то большую территорию, нужно было там долго готовиться, к нему ехать, а тут вся эта культура у тебя вот буквально под боком. Вот эти вот здания, которые по бокам, это же вот были дома коммуны, там, где жили люди, ну, собственно, такие общежития. Доба конструктивизму – короткий, яскравый спалах в истории Запорожья. Її нетривкий період усього 4 роки. Приїхавши наприкінці 20-х років минулого століття, архітектори побачили спокусливий розмей для реалізації своїх проєктів. На відміну від Харкова, Києва, Львова, щільно заставлених будинками набагато ранішого планування, де треба було маневрувати, розшукуючи майданчики для будівельних робіт. Тут вони отримали повну свободу вибору. Та вже всередині 30-х років політичний режим почав закручувати гайки і прикрашанням, із яким боровся конструктивізм, яке так імпонувало комуністичним вождям, знову прийшло у мейнстрим. Вже зведені будинки також постраждали від цього. Если гуляешь, допустим, с какими-то архитекторами и специалистами в этой сфере, вот это здание максимально не узнают. То есть все остальные, если еще понимают, сравнивают с планом, с сравнивают со остальными фотографиями, то глядя на это здание, конечно, в какой-то ужас приходит, потому что оно максимально ушло от первоначального вот замысла. Первоначально это была очень простая, очень лаконичная такая открытая форма, где, собственно, вот эта культура, она прям сияла, очень такой, как тогда любили, простотой и красотой. Сейчас, конечно, такое обилие всяких вот элементов, которые абсолютно из разных стилей, из разных каких-то представлений о куль... о... О... об архитектуре, но все жутким... жутким образом это все, конечно, уродует. Раньше это было здание, которое было максимально простым, открытым и наверное, таким радостным. Первый этаж был на вот таких тонких ножках, как это любили, вот такое какое-то массивное здание, стоит на тонких ножках, и ощущение такого пространства, какого-то воздуха, оно прям вот как-то окрыляло тебя сразу же. И это же первый этаж весь в поэтому это про пространство сразу же ушло. Верхний этаж это был такой плоский, и вот эта плоская кровля это вообще своего рода эволюция и такой старт в будущее. То есть если, если она плоская, она как бы перспективно может достраиваться. То есть это уже какая-то какая динамика, какое-то желание вот развиваться там вверх, в сторону. То есть вот уже это был какой-то какой часть конструктора. Это, конечно, тоже все убрали, сделали треугольную крышу, ну и плюс вот эту арку, которая все окончательно как бы поломала все вот это ощущение этого пространства. Опинившись поблизу проспекту Металургів, прогуляйтесь по шостому селищу, адже воно є живим втіленням тих ідеалів, романтичних і навіть утопічних ідей, що хвилювали наших пращурів на початку минулого століття. Це живий портрет буремного часу із його прагненнями, бажаннями, ідеалами, страхами і непростими людськими долями.